Действительно, как бы Министерство финансов предложило сегодня э, непосредственно для рассмотрения пока широкого обсуждения именно вопрос касательно э, введения новых инструментов на рынке государственных заимствований. Чем это продиктовано на сегодняшний день в первую очередь? Мы как бы много говорим о том, что нужно создать хороший инвестиционный климат для того, чтобы непосредственно вернуть доверие как бы как банковской системе, так и непосредственно как бы инструментам, которые являются ну, самыми, наверное, надежными и должны такими считаться и считаются в мире, это государственными заимствованиями, для того, чтобы расширить круг непосредственно потенциальных наших инвесторов. И, конечно, когда прогнозировали, все за и против непосредственно заимствования внешний рынок, внутренний, то каждая страна, наверное, должна строить собственную политику заимствования, исходя из развития внутренних рынков. Поэтому он впервые, наверное, за последние Скажем, вот, период предложено изменить непосредственно вектор долговой политики Украины для того, чтобы увеличить удельный вес заимствований на внутреннем рынке против заимствования на внешних рынках. Мы не хотим сказать, что внешний рынок для нас сегодня не является, скажем, интересным или приоритетным, но в данном случае мы будем работать над развитием вместе с Национальным банком, над развитием как раз именно внутреннего рынка заимствований. И с учетом как бы, ликвидности банковской системы, с учетом как бы, экспертных таких анализов, которые производят разные аналитики, касательно, а какой же ресурс внутри страны у нас есть для того, чтобы непосредственно как бы, был инвестирован в государственные бумаги. Поэтому как бы, вы, наверное, тоже много читали всяких заключений, что вне банковского обращения сегодня, увы, к сожалению, находится очень большое количество как гривны, порядка, Национальный банк скажет, я во всяком случае читала заключение, скажем так, экспертов выводы, порядка 150 миллиардов гривен вне банковского обращения, которые обслуживают наличные расчеты между субъектами и, скажем, непосредственно населением. Таким же образом, по разным оценкам, от там, 50 до 80 миллиардов долларов США тоже является непосредственно как бы, вложением уже непосредственно как бы, в конкретные виды, что называется, валют. Поэтому мы э, предложили непосредственно рынку рассмотреть такой инструмент, как облигации, номинированные в валюте, доллар США, это потребовало действительно изменения в законодательство нашей страны, это в закон про ценные бумаги и фондовый рынок, потому что у нас всегда было единственным средством и выпуска внутреннего рынка, это было и расчеты и непосредственно, это только в гривне. Поэтому выпуск непосредственно осуществляется в доллар США. Еще предложен инструмент, называется индексированные бумаги, привязка их к доллару США. Это второй инструмент, который непосредственно он продается за гривну и обслуживается и проценты платятся в гривне. При этом основная часть вложения, она зафиксирована непосредственно как бы по отношению непосредственно к курсу доллара на момент погашения. То бишь, если как бы на сегодня говорить, есть возможность инвестировать в гривну и защититься от валютного риска, чтобы не покупать доллар, то у нас есть индексированная э, облигации. И, соответственно, непосредственно, как бы мы продолжим рынку в ближайшее время, непосредственно, как раз казначейские обязательства, которые будут предложены для населения непосредственно именно в физическом виде. Конечно, когда мы анализировали, насколько будет просто и легко, как бы там ни было, психологически для широкого круга непосредственно как бы инвесторов, которых мы считаем инвесторами, а не просто физическими лицами, это наше население, конечно, приятно держи, держать бумаг, бумагу в руках. И здесь как бы срабатывает абсолютно такой, как бы может быть, Психология элементальность, потому что мы понимаем, что вот есть гербовая бумага, есть как бы надежная, как бы прописанная, там стоит как бы печать страны. Поэтому в данном случае как бы будем предлагать рынку непосредственно бумагу в физическом, в наличном виде, на предъявителя для населения. Вопрос доходности. На сегодня, когда мы говорим, какой, какая стоимость должна быть непосредственно предложена по данным инструментам, у нас всегда как бы, есть много как бы, подходов, много, много, скажем, разных вопросов, которые влияют и не влияют на доходность по бумагам. Но сегодня мы понимаем, что есть как бы, и социальные инвесторы, которые мы считаем непосредственно наши банки, которые вместе с большими клиентами, которые могут непосредственно инвестировать в большие суммы, а есть большая розница, которая тоже должна быть задействована в этот процесс. Сегодня, вы знаете, доходность по валютным облигациям, которая сложилась, исходя уже с тех аукционов, которые были проведены в декабре, январь и часть февраля, у нас непосредственно на бумаге свыше года 9,3% непосредственно, и на бумаге, которая то есть, около трех лет непосредственно от срока жизни, у нас составляет 947 средневзвешенная доходность по валютным облигациям. Когда мы говорим непосредственно о индексированной бумаге, последнее аукцион размещения был, и заимствование это было в декабре месяце, ставка составила свыше, я буду опять же говорить, только свыше непосредственно года, она составила непосредственно 8,75. Но здесь, вроде как, мы говорим по гривне, но при этом мы помним о том, что основная сумма вложения она зафиксирована по курсу доллара к моменту погашения, поэтому дополнительный доход в случае, если мы непосредственно как бы будем иметь изменение курса на момент погашения, будет компенсирован за счет непосредственно как бы бюджета. И доходность по государственным бумагам, которые сегодня в гривне предложены непосредственно, она идет у нас от разного инструмента от трех месяцев и до трех лет от 13,5 процентов до 15 процентов по гривне. Много или мало, это, конечно, судить держателям денег и непосредственно как бы, инвесторам, которые инвестируют, но опять же всегда есть дополнительная возможность выбора.